Здравствуйте, с вами снова Елена Стрельцова. И в этом видео я представляю обзор игровой книги домика для Сони. Соне 5 лет, живет она во Владимирской области, именно туда эта книга к ней отправится. Размер книги 25 на 25 сантиметров, 6 страничек. И здесь у нас живет красивая, симпатичная куколка, которую дальше покажу. На обложке фасад домика с облаками, с тропинкой, с палисадничком. И имя хозяйки книги написано на обложке. Закрывается она на ремешок широкий и липучку. И как всегда эту колючую липучку закрепляем за мягкую, чтобы она у нас была закрыта. И мы не боялись затяжек от соприкосновения с колючей стороной липучки. В домике живет вот такая куклёна. У нее купальничек. Это липучка, на которую прикрепляются наряды. Отгибается одеялко на постельке в спальне. Подушечка тоже отгибается, и она мягкая, с синтепончиком. И сама кроватка в форме кармана. Туда можно и куколку прятать. И вот такого питомца. У нас милый, симпатичный щеночек в домике живет. Он сидит на прикроватном коврике на липучке. Окошечко со шторками в спальне и рядом гардеробная. В гардеробной большой шкаф. У него дверцы, это акриловые цветы, такие розочки пластиковые. Открываем дверцы шкафа, и здесь у нас различные наряды. Есть как пальто, платья, брюки, жилетки. Можно миксовать различные кофточки с различными юбочками, брючками. Это уже самостоятельно Соня помодничает, померяет, когда получит посылку. Я пока одену вот такое платьице и пойдем дальше смотреть книжку. Что у нас еще здесь в гардеробной? Есть пылесос и мишка игрушечный сидит возле шкафа. Идем дальше. Переходим в кухню. Сажаем куколку за стол, а нашего щеночка сажаем к своей мисочке. У него в мисочке есть вот такая вот косточка. Она тоже на липучке. Ее можно прикреплять, например, в холодильник. В холодильнике есть продукты для нашей девочки. Есть яичница, сыр, рыбный стейк, йогурт, различные фруктики, бананчик, яблочко, конфетка к чаю можно подать, хлебушек, кексик и мороженое. Также у нас есть на плите посуда, чайник и сковорода. И можно из чайника налить чаек в куколке. Также на плите объемные выключатели, пуговки и пластиковый прозрачный кармашек плита. И там выпекается вот такой большой торт. Можно по случаю какого-то праздника тоже подать на стол. Он тоже с липучкой, либо убрать его в холодильник. Ну, пока отправим его обратно в духовку. Полочка. На полочке крупы. Есть вермишель и гречка. И есть вот такая сушилка. В столовой у нас на столе липучка, на которой мы прикрепляем продукты, посуду. У нас из посуды вот такая чашечка с единорогом. Для нашей куколки можно ее чаечком попоить. И есть столовые приборы. Малюсенькие кукольные столовые приборчики. Вот такие вот. Ложка, ножик и вилка. Их можно, например, на полочку убрать. На полке в столовой есть вот такой вот магнитофончик. И есть букетик с цветами. И букетик задекорирован сеточкой. Идем дальше. Ванная комната. В ванной мы можем не только искупаться, но и постирать одежду. Одежду отправляем в стиральную машинку. Чик-чик, включили режим определенный, белье у нас стирается. Куколка купается под душем в ванной кармане. Прострочены струйки воды, объемные выключатели горячей холодной воды, пуговки. Можно после душа воспользоваться полотенчиком. Вот такое мягенькое полотенце у нас есть. Волосики можно помыть. Унитазик есть тоже для куколки. При необходимости можно постирать и наше полотенчико в стиральной машинке. И когда белье постиралось, мы его вешаем на вот такие вот прищепочки декоративные на белевую веревку.
Когда одежда высохла, можно ее снимать и снова надевать. И последняя страничка – это кабинетик для куколки. В кабинетике мы можем, сейчас полотенечко закреплю, приучаем ребенка после игры все класть на место, чтобы формировать привычку наведения порядка, чтобы у нас все детали не растерялись и каждая после игры была на своем месте. Последняя страничка у нас это кабинетик. Здесь есть стол, его можно использовать как письменный стол, как косметический столик. Есть принадлежности различные, они на липучке крепятся, мобильный телефончик, можно позвонить. И вот такая тетрадочка, блокнотик. Здесь у нас настоящие бумажные листочки, где Сонечка может что-то нарисовать, написать и заполнить этот альбом. Также у нас есть вот такой большой шкаф с полками, с множеством различных элементов ухода за собой и косметики. И также есть у нас вот такое настольное зеркало, фен и расческа. Мы можем после душа прийти в кабинетик наш и уложить наши волосики, расчесать их, высушить, смотреть вот в такое красивое зеркальце. Также у нас есть парфюм, духи, можно пшик-пшик-пшик. Можно накрасить глазки. У нас есть вот такая палетка с тенями. Выбираем цвет и красим глазки нашей девочки. Вот такой бутылечек можно использовать как гель для душа в ванной комнате, как шампунь, как молочко для тела. В общем, как любое уходовое средство, которое Соня захочет использовать в контексте игры. Есть вот такие губные помады. Можно накрасить губки нашей девочки. В ванной комнате, опять же, можно использовать зубную щетку и зубную пасту и почистить зубки, выдавить пасту и почистить зубки утром и вечером нашей девочки. Лак для ногтей. И есть вот такая тушь. Можно накрасить реснички нашей куколки. А на шкафу у нас игрушечная кошечка, пряничный домик и гитарка. Вот такая книга. Надеюсь, Соне она понравится. И она будет долгое время с удовольствием с ней играть. Всем спасибо за внимание. До свидания.